господа, в этом зимнем лесу. И сегодня мы поговорим о том, как развести костер зимой в снежном лесу. Представляем себе ситуацию. Вот мы ехали на машине, и она заглохла где-то в лесу или на трассе, не заводится. И первое, что нам нужно сделать, это до того, как приедет спасатели, эвакуаторы, поддержать тепло, не замерзнуть. На самом деле это холодно. Хорошо, если куртка есть, куртка-то с собой есть, но этой зимой многие автовладельцы попали в ситуацию, когда машина глохла в 20-градусный, 30-градусный мороз, снег. И что нам в этом случае делать? Хорошо, если у нас с собой в машине есть наборчик выживания, в котором есть все для того, чтобы развести огонь. Как-то спички, сухой спирт, огниво, вата. Но это хорошо, если мы подумали заранее и в машине у нас есть набор выживания. Но не всегда есть. Что у нас может быть с собой? У нас может быть с собой зажигалка. Отлично. Зажигалка — это уже здорово. У нас могут быть с собой спички. Спички это превосходно, но помним, что коробок легко отсыревает. Он должен быть либо в герметичном пакете, либо в кармане, там, где он не намокнет. Если этого всего у нас нету, мы еще рассмотрим вариант, как развести огонь при помощи огнива. Казалось бы, легко, но есть нюансы. Но кроме этого мы посмотрим, как сделать это при помощи того, что есть у нас практически у каждого в автомобильной аптечке. Вот. И такой оригинальный способ при помощи батарейки и обычной жвачки, пластины жвачки. Вот. Это все необходимо для того, чтобы продержаться те 2, 3, 4 часа, пока до нас доедет спасатель. И, ребят, всегда, при любых обстоятельствах, на поясе, в кармане или в машине должен быть нож. Если у нас нету ножа, то вопрос выживания в лесу и, в принципе, сохранения своей жизни и здоровья может быть для нас очень сильно усложнен. Поэтому любой складной, прямой нож, какой хотите, но либо в бардачке, либо при себе должен быть всегда в машине. Вот. Ну а сейчас мы пойдем конкретным способом, как добыть огонь и как разжечь костер. Один из самых простых способов получить сухое дерево для растопки — это вот такие растущие сухие уже ветки елей, вот, из которых мы, собственно, сделаем перо. Вот она ветка, вот, то есть на ней немножко снега, но это ничего страшного, глубоко этот снег туда не вошел. Итак, делаем перо для растопки. Для этого нам понадобится острый нож, иначе мы будем просто мучиться. У меня нож острый. Вот, значит, мы его втыкаем и вот таким вот образом нарезаем стружку. То есть мы достигаем сразу двух эффектов. У нас получается перо вот здесь вот, вот оно, перо, да, и у нас получается сухая растопка, стружка, которую мы тоже будем использовать для того, чтобы от источника огня, вот, или других подручных средств получить огонь. Вот приблизительно вот такое вот перо у нас получилось. Вот эти вот стружки, они из сердцевины дерева, которое осталось сухим, и они очень легко подхватят даже не очень сильную искру. Вот. Это основа для разжигания. Таких перьев можно сделать несколько, будет проще. После того, как мы сделали огненное перо, у нас осталось много материала, который можно использовать для растопки. Значит, чтобы определить, сырая древесина или она сухая уже пошла у нас, самый простой способ — это взять ее на руке, сложить и чуть-чуть приложить к губам. Если древесина теплая, значит она сухая. Если же она будет холодной, значит она мокрая, промерзшая. Вот эта древесина у нас сухая, мы будем ее использовать для растопки. Мы собрали немного сухой растопки, и чтобы ее сохранить в сухости, мы просто ее берем и кладем в карман. Опа! И карман закрываем, чтобы туда не попал снег. Теперь растопка у нас сохранится сухой до того момента, когда мы разожжем костер.